Вот у нас душевая кабина, установку делал. Корабль все сделал. Открывается, все люк. Все уже сделал это. Сантиника. Все работает, вот посмотрите. Вот он люк. Окно открывается. Он туда все установка делал. Работает все нормально. Вот душевая кабина. Как она выглядит, смотрите. Видишь? Вот верхний сейчас. Все остальное. Вот здесь уголь будет. Стиральная машина. А сюда раковина будет. Ну, как зайдешь, правая сторона уже раковина. Вот у нас дверный прям 2,5 и 80. И сушилка все крепилось, все нормально. А дальше шкатулка, все заканчивал, шпаклевка сделал. Все белое, чисто, только обои надо приклеить все. Так, вот еще раз покажу, как она ванна выглядит. Смотрите. Вот она. Все хорошо, все нормально. А другая стороны машинка, все розетки, все сделано. Кабель, все стоял только на месте. Все. А сюда тоже, где раковина, там тоже электричество будет. А там наверху вентилятор вставляешь. Ну все нормально, все закончил, все чисто, убрали. Теплопола все работает, вот я и ногам. Вот тепленько, все нормально. Так, коридор все показал, штырь, ливер, все убрал, подметал, все нормально. Так, теперь комната зайдем, комната все угли, посмотрите, идеально ровно. Вот у нас мусор все собралось, вот сколько, где-то полмашины будет. Вот у нас подоконник стоял, батарейка все крепил, воздух пропускал, все нормально работает. Электрика все отпускал внизу. И вторая тоже розетка все отпускал вниз. И для душа, для кухни все розетка сделал. А для кухни свет тоже сделал. Вот кабель пускал. А вот еще для кухни вода, все сантиник, все сделано, все работает. Есть вода здесь сейчас. А вот угли, посмотрите, угли идеально, все нормально. Так, дальше еще продолжаем. Вот окна. А подоконник стоял, откос сделал, это шпаклевка делал, гипрогом откос сделал. Так, дальше. А плитка еще вот где порог, выход балкона, тоже плитки. Наружной стороны тоже, порог, все плитки. Вот балкон, все плитки, все сделал. 5 квадратных метров. Вот чистенько, все убрал, подметал.
А еще вот свет делал, ну, кабель все пропускал, полкан, все, есть электричество. И стекло здесь, все нормально. Вот Юлия принимает работу, все нормально.